Если у ребенка долго не проходит кашель, что я рекомендую? ЭПАМ-900 противовоспалительный, респираторный, очень хорошо действует на бронхолегочную систему. Сироп для иммунитета на травах бронхолегочных с инулином для укрепления иммунитета абсолютно натуральный, без сахара. Капсулы барага и амарант. Выраженное противовоспалительное, противоаллергическое действие. Нужно обязательно рассасывать. И фитосбор, чай, легкое дыхание также благотворно влияет на бронхолегочную систему и снимает воспаление. Вот такой набор подойдет для всей семьи. Самое интересное, что он абсолютно натуральный, без химии и без побочных эффектов.